на нашем улице стали бомбы лететь и стрелять. Он боялся, мы просыпались от взрывов, он плакал. У меня психика ребенка дороже, чем все остальное, поэтому мы уехали. Я работала в охране, также тут работаю в охране занимаюсь маникюром, педикюром. Ну и выучилась еще на бровиста. План на ближайшее будущее – это просто работать, работать, еще раз работать. Я очень надеюсь, что у моего ребенка здесь появятся друзья. Мне уже так много звучит. Я так сильно рад, что пойду в свою школу. Я так сильно рад, что пойду опять в операцию, когда мне первый раз дали эту помощь, то я почувствовала какой-то прилив надежды. За счет этих денег мы эвакуировались. Вторая денежная помощь поможет мне собрать сына в школу. Что мы тебе в школу дали? Тетради, рюкзак, карандаши, фломастеры, ручки. Каран... Главное, что все были живы и здоровы. Мы недавно лежали с Богданом в больнице. И как раз там был прилет там такие большие окна, они так затрусили сильно, и очень много мамочек начали кричать. У меня ребенок просто подбежал к ним, взял детей за руки. А что вы боитесь? Побежали. это все потому, что он просто это уже слышал, видел. Я очень горжусь, что у меня такой храбрый. Думаю, будет все хорошо.